Находимся на оболоне. В чем задача стоит? Меняем 1,5-дюймовый стояк воды на пластик. Выводим сюда холодный горячий счетчик. Меняем стояк канализации и разводку по квартире воды и канализации. Все сделаю, проверю, сниму, покажу. Вот у нас бойлер, повесили 80 литров, он будет на балконе. Вот эта стенка будет зашиваться, здесь будет глухая стена. Выходы холодные, горячие, и вот дренаж сделали. Поменяли стояк горячей воды, отвели в сторону, поменяли стояк канализации, установили счетчики холодной горячей воды, редуктора давления, трубы Рехау, немецкие, итальянские краны стоят. Все сделали, ничего не вижу. Что сантехника, какие полосы, звоните, обращайтесь.